наше место стоянки. Это наша палатка. Сегодня, конечно, погода пасмурная. Вот. Вот такая пасмурная погода. Но ничего, дождика большого нет. Поэтому как бы нормально. Вот такая волна. Вот такое место. Вот такое место красивое. В этот раз здесь сегодня только мы. А так обычно еще, то есть там могут быть люди. Ну, допустим, вот здесь. И вот там вдалеке, если вам видно, там как бы следующий палаточный лагерь. Вот. То есть, как бы не совсем мы здесь одни, но мы друг другу не мешаем. Мы на достаточном расстоянии друг от друга. То есть, ну, слышно. Вчера включали они музыку ночью, и, конечно, слышно. Но ничего страшного. Ничего страшного. Вот сегодня 22 июня, 24 год. Вот такая погода. Конечно, не солнышко. Песчаный берег. Заходить в озеро очень удобно, очень комфортно. То есть нет камней, песок и прозрачная вода. Она, конечно, коричневого цвета, но это в зависимости от, не знаю, состояния, наверное, дна, то, что водоросли там дальше. Песок. Может быть, из-за этого. Но она прозрачная. Она, конечно, не голубая, как в море, но она прозрачная, она чистейшая. И большой песчаный берег. Красота. Вот рыбка. Это судачок. Какого взять? Жирный, поменьше. Да вот, наверное, который ты держишь в руке, наверное, достаточно. Я боюсь, что много будет. Что большой, ну да, он не влезет, поменьше тогда бери. Я не знаю. Ну смотри сам. Что ты тогда мне спрашиваешь, если когда я тебе говорю, ты говоришь обратно? Целиком, просто я думаю, по емкости он воздухе вытеснит или нет. Ну да, он не поместится. Поэтому бери поменьше. Моллюску вот такую, да. Сапоги-то надел бы резиновые. Сейчас будем рыбу чистить на уху. Ой, чуть было не было. Свеженькая, только сегодня ночью пойманная. Да, Дэнни? Ты рыбку будешь? Ты ее ловил? Нет, не ловил. Чистить чешую или не надо? Так чистить, а что, она в ухе будет плавать? Нет, это ж как окунь, она не будет. Тогда, ради бога, не спрашивай ты меня, делай ты как сам знаешь. Что ты меня спрашиваешь-то? Я ж не разбираюсь. Там муж делает приспособление, чтобы повесить котелок. Видите, сейчас вот потроха от рыбы. Сейчас я кину чаечком, они должны прилететь.
Карась, я кинула не тебе. Залетали, залетали. Кто тут у папки спионерил хвост от рыбы? Ой, как вкусно, да? Скажи, я ее ловил? Мне положено. Карасик. А, карасик? Что, Денис, с тобой надо поделиться? Как вкусно, что он ест, а? Что, други? А? Денечка, тебе ничего не досталось? Поешь хоть соломку. Все, карасик? Ой, все. Вот стащил отсюда. Пока отец чистил рыбу, стащил хвост. Ну ладно, заслужил. Заслужил. Там наша уха варится. Вот. Уха наша варится. Красота. На горящий огонь, конечно, это можно вообще залипнуть. А там уха. Вот, смотрите. Уха из судака. Карасик, ну-ка иди-ка, ты вон рыбу стащил. Вон, стащил у отца рыбу. И не ест. Карась, верни назад рыбу. Иди сюда. Глянь, опять хочет стащить, а? Ты уже хвостик съел, все. Смотри, что делает, а? Так будешь есть или зачем ты ее стащил-то, Карась? Карась. Не ест? Потом съест. Только единственное, что чайки быстрее съедят. Чайки летают, ждут. Надо... Ты мусорничаешь, Карасик, а папка за тобой должен убирать, мыть заново. Карасик чаек гоняет. Ой, жадина. Жадина какая. Ведь не будет есть, но и чайкам не даст, да? Ой, жадина. Ничего, чайки сейчас схватят. Опять отобрала у чаек требуху. Ну вы посмотрите, до чего жадоба. И положила все, и есть не будет. Ну что это такое, карась? Охраняет теперь свой кусок. Не дает чайкам приблизиться к нему. Господи. Карасик, если бы ты хотел есть, ты бы съел сразу. А так это просто жадничество. Все кушают рыбку. И Карасик с Деником тоже. Вот умничка. Дружные мальчики. Дружные. И эти мальчики дружные. После ухи, пожалуйста, шашлычки. Ну, это можно было не показывать. Ну ладно. Че, коньячок с колой, тоже вкусненько. У нас универсальное производство. Наше мяско на решеточке для животных. Всякие более мелкие частички просто на камушке. Ожидающие шашлычка в сборе.
Вот это их мяско все будет. Все их. А вот там вот наша. Ну, а у меня кока-кола. Без сахара. С коньячком. Это прикол без сахара. А у тебя что? Дюшес. И дождик сейчас пойдет. Ничего страшного. У нас есть наша замечательная палатка, в которую мы просто все спрячемся. Вкуснотища. Пожалуйста, Такого? ваш напиточек. Под шашлычочек. А вот и мой напиточек. Нет. Ну, просто Давайте. там на озеро. За озеро, сам озеро. За летний день. Ну, сынок, это вообще как бы так-то некрасиво вообще-то как бы. Ну ладно. Мы тоже кока-колу, шутя.